Так, интересно, как работает интуиция при сильной усталости. Я сегодня не выспалась, я сегодня устала. Сегодня у меня кипят мозги. Сейчас проверим, как это влияет. Так, буду искать крестовый туз. Нет, а пусть будет крестовый валет. Вот так вот. Маленький каприз, крестовый валет. А в ответ тишина. Так, сейчас я еще раз попытаюсь сконцентрироваться. Посмотрим 10-ю карту. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну да, ну, конечно, очень туго шло, но все-таки вот нашелся наш валетик. У меня, я все это делаю с закрытыми глазами, у меня аж прям искорки сыпались какие-то. Ну хорошо, все хорошо, что хорошо кончается.